друзья, с вами Виктор Илюшкин, и тема сегодняшнего нашего видео – это стуки двигателя. В комментариях водители и подписчики просили дать определенные пояснения по практике, так что стуки и звуки, которые портят нам нервы, будем разбирать ситуации, от чего возникает и какие последствия могут возникнуть при таких явлениях. Сразу хочу вам сказать, что работая в колонии, у меня было золотое правило водителям. Я сразу сказал, пошел стук, пошел непонятный звук, не слышали, не поняли, стоп, машина. Мотор глушим на жесткую и тянем на базу. На базе вскрываем поддон и начинаем сразу визуально все смотреть через поддон. Во-первых, мы просмотрим коленвал и блок, который составляет основную часть финансовых затрат при ремонте, очень дорогое удовольствие. Плюс видны другие дефекты. Так что такое правило, ребята, возьмите его для себя. Не надо испытывать судьбу, не надо газовать, не надо слушать, иначе это приведет к катастрофе. Вы видели зимой, 62-й мотор я показывал, да? Когда мне позвонили, там проблема, там то, я им говорю, ребята, снимите поддон. Сняли поддон на трассе, полный металла. Я вам показывал его, это есть видео, где железо в поддоне, результат. Выкинули коленчатый вал, 3 трещины. Вы это также видели. Так что судьбу не надо испытывать. Коренные. Глухой стук. Очень хорошо слышен через поддон. Залазите под КАМАЗ. В поддоне стоит глухой звук. Увеличенный зазор между вкладышем и коленчатым валом. Причины: долговременная работа, выработка. В отдельных случаях это нарушение уже диаметров блока, потеря масла и так далее. Все это глухой звук, глухой, хорошо слышанный через поддон. Коленчатый вал лопнул напополам. Я сталкивался с такими явлениями. Коленчатый вал лопнул, состоит из 2 кусков. Зацепился заломышами, мотор вроде работает, стук стоит очень сильный, также глухой звук. Все определяется легко. Вороток в маховик, дергаешь маховик, половина коленчатого вала у нас, будем говорить, дергается, половина коленчатого вала стоит какое-то время. Причины я вам объяснял по коленчатым валам, почему лопаются коленчатые валы. Также и маховик, если отпущен маховик, вот-вот его оторвет, также это слышно. Дергаете, я уже также давал эти пояснения, маховик также будет болтаться, коленчатый вал вообще будет у нас стоять. Стук шатунов высокого тона, довольно звонкий, высокого тона. Во многих случаях водители думают, что это стучит навесное оборудование, компрессор, насос топливный и так далее. И, как я сказал, начинают слушать, приводит к катастрофе двигателя. Не надо слушать, надо снимать поддон. Надо всегда снимать и смотреть через поддон, все проблемы. Они видны. Не так давно увалили двигатель, мне звонили, думали, что топливный насос стучит, звук высокого тона, оказалось шатуны. Пара шатунов на шейке, мотор запороли, просто-напросто. При больших зазорах, когда уже пошел стук, большие зазоры, на коренных начинается вибрация двигателя. Во многих случаях мне водители говорили, что да, пошел стук туда-сюда, и начинается тряска двигателя, именно вибрация. Вибрации не было, начинается вибрация двигателя. Когда не обращает на все эти явления, как я говорил, происходит прихват вкладышей, происходит проворот. При провороте, прихвате вкладышей и провороте их начинается шуршащий, шелестящий звук. Такой, знаете ли,
шелест идет в двигателе. Идет он непродолжительно, секунд 10-20, потом маслом все это опять смазывается, звук этот прекращается. Мотор постоял, там час-два, опять запускают, опять сначала шуршит, масло опять все это смазывает, и звук прекращается. Шуршит, шелестит, это прихват и проворот. Стук хорошо слышен сзади. Отпустились, не открутились, чуть-чуть ослабли даже, не отпущены, чуть ослабли болты крепления оси шестерни привода распредвала, начинается стук. Как я никогда его не слышал, но водители, я вам говорил, я 4 раза сталкивался, когда обламывала ось, полностью обламывала, выламывала блок, ну, слава богу, восстанавливали здесь диаметры под направление оси. Тем не менее, водители также думали, что стучит компрессор, меняли компрессор, стук продолжался, начинали слушать, ось просто выламывала и обламывала. Это факт. Дальше, распредвал. Я сталкивался, когда также ослаблены болты распредвала, причем это был двигатель, который прошел 1150, наверное, ни разу не вскрывался, ни разу у него не лазили, пошел стук, именно стук компрессора. Компрессор накачивал воздух, стук прекращался. Как только воздух сбрасывали, стук начинался. Я также подумал, это было в нашей колонии, подумали, что компрессор, водитель меняет на рабочий компрессор исправный. Та же самая ситуация. Все стало понятно, что стук происходит именно изнутри. Была снята коробка, сцепление, кожух маховика сняли, плиту эту заднюю. Все, болты были ослаблены. Хотя они были зашплинтованы, вы знаете, шайбы специальные, усики. Тем не менее, через окно, в шестерне есть окна, болты чуть-чуть шевелились. Выкрутили, поставили новые болты, стук исчез. Был отпущен распредвал, всего лишь навсего. Так что такая вот была ситуация. Да, если компрессор стучит, вы его поменяли, этот звук исчезает, это реально компрессор. Ну, поскольку компрессор приводится от шестерни у нас распредвала, отсюда, когда компрессор в нагрузке качает воздух, нагрузка большая на распредвал. Отсюда был стук. Стук хорошо слышимый, такой тоже, знаете ли, довольно, я не скажу, что очень глухой, но и не звонкий. Стук нормальный. Выламывает зуб. То ли на шестерне коленвала привода, то ли на этой шестерне, на шестерне распредвала появляется стук. Равномерный. Одни обороты, тах-тах-тах-тах, обороты повышая, тах-тах-тах-тах-тах-тах-тах. То есть с увеличением оборотов увеличивается частота звука. Именно частота звука. Такое же происходит в коробке, когда ломает зуб. На месте тах-тах-тах, при движении именно на этой передаче происходит усиленный шум. Такая же ситуация и в редукторах, я вам скажу. Зуб обломало, зуб не попал никуда, где-то лег в сторонку, попал в карман накопительный. С увеличением скорости происходит увеличение частоты стука. Говорит о том, что у вас выломан зуб. Не всегда удается определить звук, откуда стук происходит. Я один раз сталкивался с ситуацией, подъехал товарищ, появился стук. Очень-очень тихий, еле слышимый, но выделить его можно среди общей работы двигателя. Менял компрессор, ничего не помогло. Только разбирать двигатель. Причина. Мотор был 740-10, вы знаете, у данного типа блоков, у них направляющие для толкателей закрепляются, 4 направляющих стоит в развале блока и закреплены сверху болтами на 12 мм, по 2 болта стоят. Так вот, у него ослабли болты крепления этого кронштейна, где у нас ходят толкатели.
болты ослабли под топливным насосом, плюс еще грязненький двигатель, ничего не видно, просто ослабли. Маленький зазор, несколько соток. Тем не менее, толкатели его болтали, этот кронштейн, он стучал об блок, и был звук. Был стук этот, я говорю, не сильно слышимый, то есть не сильный, но хорошо слышимый. Так что мотор, когда только разобрали мотор, тогда только наткнулись, что да, ослаблены болты, кронштейн ходит, немножко есть болтание. Отсюда был звук. То есть практически его так визуально как-то его не найти. Было невозможно найти и определить. Бывает иногда такое. Стук топливного насоса. Топливный насос стучит, слышно хорошо сверху, прям сверху хорошо слышно. Жесткий такой металлический звук с отсечкой. Знаете, цах-цах-цах-цах-цах. Я слышал пару раз такой звук. Причина. Ну, мы не берем, когда, если там подшипник или еще что-то, там пошли проблемы в топливном насосе, да, там будет другой звук, он будет там тарахтеть, там звук какой-то будет, а это именно очень громкий, с отсечкой. Водители тоже думали, что сначала проблемы с мотором, но оказалась проблема с форсункой. Форсунка просто заклинила, плунжер поднимает давление, форсунка не работает, топливо не сбрасывается, огромная нагрузка на плунжер, огромное давление. Отсюда стук, прям довольно приличный стук топливного насоса. Очень хорошо слышный. Определяли мы его, отпустили, я хорошо помню, был на втором цилиндре. Отпустили первую форсунку, то же самое. Вторую форсунку отпускаем, трубочку на форсунке, звук исчезает. Трубку затянули, звук опять резко возрастает. Сняли форсунку, да, игла не поднимается, заклинила форсунка, все, отсюда звук, причем очень сильный и хорошо слышимый. Не так давно столкнулся со звуком, слушал, появился звук, не стук, а звук в КамАЗе. КамАЗ Евро-3, 62-й мотор, дребезг. Вы знаете, не сильный, но хорошо слышимый, хорошо выделяется среди работы двигателя. Дребезг, треск такой, знаете, вот дребезжащий звук. Причина: отпустился болт, на приводе вала ТНВД, на приводе плохо видно, насос гидроусилителя, компрессора, болт, который закручен с той стороны, отпустился, и в процессе работы пластины, там, вы знаете, втулочка стоит в пластинах, и вот пластины просто-напросто шевелились, не затянуты, и происходил дребезг. Сразу обратили внимание на то, что откинули все там причины. Компрессор там, подошли там ребята, да, это компрессор у вас? Нет, ребята, не компрессор. Потому что там привод, откинули сразу причину ГРМ, потому что я не слышал никогда, когда вот были проблемы, отпущены болты, как я говорил, на оси. Водители всегда мне говорили, стоял стук. Здесь стука не было, здесь был дребезг такой. И водитель говорит, ты знаешь, стали немножко плавать обороты. Работает, раз обороты, как будто подгазовывает. Нашли болт, да, болт затянули, все, стало на свои места, дребезг прекратился, и стала машина работать нормально. Обороты, все стало. Так что вот именно дребезг. Небольшой, но слышный дребезг, отпущенные болты. Вовремя заметил и сразу встал. Срывает направляющая головка. Такое бывает, направляющая срывает, направляющая начинает в головке болтаться. Водитель говорит, давай клапана посмотрим, что-то мне не нравится, как-то стук какой-то, зазор, наверное, там увеличился. Вскрыли, крышки он вскрыл, и увидели кусок манжета в головке лежит. Сразу стало понятно, что это манжет с направляющей. Другого просто здесь не может быть, другой причины не может быть, откуда возьмется здесь кусок такого манжета. Подняли поршень в МТ, рассухарили, пружины сняли, да, манжета нету на направляющей, и направляющая ходит. Руками берешь, она ходит. Появился стук.
Собрали двигатель, стук. Все, уже много это отражено в комментариях, я давал пояснение, как избежать этого стука. Это поршень достает до головки. Поршень достает до головки. Очень хорошо слышен. Я вам сразу скажу, стуки, которые вот происходят именно сверху, они хорошо слышны. Допустим, тот же стук поршня, вы зашли на ту сторону, отошли шаг в сторонку, зашли на эту сторону, шаг в сторонку, очень хорошо слышно, с какой стороны больше звук, стук происходит. Стук хорошо слышен, берете вороток небольшой и прилаживаете к головке и в ухо, и вы будете четко слышать звук. Во-первых, очень хорошо слышно, как работает форсунка, вы знаете, очень высокого тона отсечка, звук такой, работает форсунка. И будет, слушаем, будет присутствовать стук. Вы послушали несколько, я всегда слушаю несколько головок, то есть я сравниваю звук в головках и выделяю ту головку, в которой больше всего стука. Именно вот таким способом. Вороточек и ставим головки возле форсунки, там, в том месте, и слушаем. Звуки отлично слышны. В отдельных случаях прорыв газов между гильзой и кольцом газового стыка также появляется ощущение стука. В отдельных случаях просто звук, там чмокотит, что-то такое. В отдельных случаях бывает как стук. Резкий, особенно когда даете обороты, резкий такой звук появляется. Визуально определять надо, видно по нагарам и так далее. Ну и также послушать, слышно. В отдельных случаях, я говорю, похож на металлический звук. Прокладки выхлопного коллектора. При прорыве прокладок выхлопного коллектора на турбированных двигателях происходит стук. Именно металлический жесткий стук. Я сталкивался не раз. Прокладку или две прокладки просекло, стоит металлический стук. Мне звонит товарищ несколько лет назад, новый двигатель, 31-й, пару месяцев, застучал. Я проезжаю, мотор не заводим, мое правило, начинаем визуально смотреть, с ним разговаривать, беседуем. Я смотрю, прогар. На одной, на второй, на третьей коллектор, головка, прогар. Я говорю, сначала поменяй прокладки выхлопные, а потом уже не получится, будем дальше смотреть, слушать и думать. Он, да ну там, я говорю, поменяй. Меняет прокладки под выхлопным коллектором, звонит, никакого стука. Человек говорит, ты знаешь, я никогда не думал, что именно прогар, прорыв газа между головкой и выхлопным коллектором приводит именно к явлениям стука. Именно происходит жесткий такой металлический стук. Так что прошу обратить на это внимание. Турбированные моторы издают именно металлический жесткий звук. Ну, звук в гидромуфте или в крышке привода, подшипники стоят. Иногда возникает проблема с подшипником. Ну, звук, он слышен, его слышно именно в передней части, в гидромуфту. Можно также поставить, послушать, там шуршание, дребезг какой-нибудь. То есть работа плохая подшипников выделяется. Так что именно можно даже, говорю, поставить также вороток и прослушать этот стук. То есть этот звук. Стука как такого нету, в основном звуки неприятные происходят. Начала мазать поршень по гильзе. Несколько там причин, как мы знаем, существует, но тем не менее. Стук довольно низкого тона. Если водитель не прозевал и, скажем, вовремя на это обратил внимание, стук, хорошо слышный стук через головку. Опять же, прилаживаем к головке вороток, начинаем слушать, стук этот выделяется. Стук выделяется именно на этой головке. Если уже стук сильный, КамАЗ притащили на базу, водитель говорит, я не понял, стук пошел, поддон скрываем, начинаем проворачивать коленчатый вал,
Сразу видно задиры по гильзе, задиры поршня, то есть визуально все это легко определяется, именно через поддон. Не надо, опять же, как я говорил уже, газовать. Я видел, когда искали именно, что оно стучит, где стучит, в итоге поршень прихватила, отрывает юбку в районе бабышек, все, шатун разбивает гильзу, разбивает блок. Я с этим сталкивался. Как я сказал, когда прихват поршня, глухой стук, довольно слышный, хорошо слышный. Слышен, на какой стороне, опять же, отошли, на шаг на ту или на эту сторону, он выделяется. Слышно, на какой стороне идет звук. Стук поршневого пальца. Стук поршневого пальца, звук довольно, не скажу, что прям высокого тона, ну такой средней частоты. Хорошо слышен, определяется, опять же, прослушивание данных на головку ставим, слушаем цилиндр. Резко слышно через головку, в каком цилиндре происходит этот стук. Первое, на что обращаем внимание, дали 1000–1500 оборотов и резко сбросили газ. Резко дали, резко сбросили. Звук вдогонку, именно вдогонку. Газ дали, газ сбросили и вдогонку та-та-та-та-та-та. Газ дали, сбросили, та-та-та-та-та. Кто-то газует, допустим, чуть-чуть дал оборотов, сбросил, в головке, опять же, вороточек, прислонили, слушаете, отлично слышно вот этот стук вдогонку. Та-та-та-та-та. Реально скрывать этот цилиндр. В отдельных случаях уже идет проворот, звук довольно сильный, прихватила уже втулку, провернула втулку, звук усиливается, поддон скрываем, как всегда, смотрим, проворачиваем двигатель. Втулка у нас коническая, шатун, головка шатуна верхняя коническая. Очень хорошо видно, сразу опускаем поршень вниз и видно, что втулка провернута. Очень хорошо. Как я сказал, через поддон видны очень многие проблемы, связанные со стуками. Ремонтировали двигатель, там что-то делали, появился гул, появился даже в отдельных случаях вой. Маленький зазор или вообще нет зазора между шестернями привода газораспределения. Я слышал один раз даже звук, вы знаете, КамАЗ выл как вертолет, в буквальном смысле слова. Вообще не было зазора между шестернями, была большая натяжка, мотор заводят, вой стоял конкретный, слышно за много метров было. Гул, вой, нету у нас зазора между зубами шестерен. Ну, это после сборки. В процессе эксплуатации, скажем, такой звук практически появиться не может, поскольку шестерни работают. А вот именно после ремонта. Выпало седло. Выпало седло, куски седла, большие, небольшие, резкий. КамАЗ идет, резкий звук. Та-та-та-та-та-та-та. Все. Ниоткуда пришел. Резкий стук, стоп-машина. Чтобы не было проблем, снимаем поддон, начинаем проворачивать коленчатый вал. Там, где есть осколки седла, в отдельных случаях редко, но бывает, тарелка клапана лопается, отпадает. Проворачиваем, поршень приходит в МТ и упирается у нас в головку. Этими кусками, побитыми частями поршня, уперся в головку. Уперся, у нас шатуны ходят на шейке коленчатого вала, между шатунами есть зазор. Подняли, уперли поршень в головку, шатун также поджался, шатун не ходит. Это 100%, что здесь у нас именно в этом цилиндре произошла ситуация. Шатун зажат, шатун плавать на шейке не будет. Когда уже прозевали, конечно, по краям, мотор какое-то время работал, по краям поршня ударили, произошли удары, поршень тут же начинает мазать по гильзе, также видно и по гильзе следы, царапины и так далее. Если удачно, осколки попали только в середину,
нету размазанных повреждений по гильзе. Именно зажатый шатун. Шатун у нас не ходит на шейке коленчатого вала. 100% ситуация в этом цилиндре. Я сталкивался со стуками топливной аппаратуры Common Rail. Cummins. Пришел стук, жесткий стук, такой, именно, знаете, стук. Ощущение того, что работает механический топливный насос. Мы знаем с вами, что механический топливный насос, ввиду того, что он работает как гидроудар получается, давление большое подняло, форсунка сбросила, отсюда гидроудар, отсюда жесткие звуки топливного насоса механического. Common Rail работает намного мягче, работы таких стуков нету, но я сталкивался, когда водитель не очень, скажем, скорее всего водитель рукой прижал, лазил по двигателю, подломал датчик давления топлива. Отсюда датчик не отслеживает давление на рампе, не отключает плунжер, высокое давление на рампе, идет звук, стук, жесткая работа двигателя, как будто работает насос механический. Так что, друзья, с такими явлениями, с такими проблемами я сталкивался. Может быть, еще что-то вспомню, там дам какие-то пояснения в процессе ремонтов. Но я хочу, чтобы на сегодняшний день вы для себя взяли правила. Звук не известен, звук мы не слышали. Этот стук. Снимайте поддон. Снимайте поддон, обезопасьте себя от дальнейших проблем. Так что, друзья, из всех приведенных примеров, из вышесказанного, прошу вас учитывать факт, что природа звуков и стуков очень обширна, и однозначного ответа дать невозможно. Двигатель – это агрегат, где много вращающихся деталей, поэтому звуки и стуки у нас слышны в разных местах, и зачастую мы с вами можем ошибаться в происхождении данного стука, поэтому я все-таки вам советую взять во внимание мое правило: неизвестен стук и звук, снимаем поддон. Снимаем поддон и смотрим. Через поддон очень много ситуаций разного вида видно. Так что на сегодняшний день до свидания, удачи вам!